Добрый день! Сегодня мы будем работать с мозаик пуцом фирмы Feydal. Это акриловая мозаичная штукатурка мелкой фракции. Будем наносить вокруг камина. Наша поверхность уже была загрунтована глубокого проникновения грунтовкой Тиф-грунт фирмы Feydal. После высыхания мы загрунтовали штрих-пуцом, заколированный в наш оттенок мозаики. Она уже высохла, и мы будем приступать к нанесению самой мозаики. Вот так выглядит наша мозаика в ведре. Вот мы здесь уже наносим. Она потом со временем, клей начнет высыхать, и она будет темнеть. Вот мы продолжаем наносить нашу мозаику. Взяли определенное количество материала, приставили угол шпателя под определенным углом и вверх, как бы разравнивая их, по готовой уже основе начинаем приглаживать нашей теркой. Мы их как бы состыковываем один в один, чтобы не было лишнего, мы шпателем снимаем. Сейчас он у нас, вот если вы видите, под светом блестит, он еще сырой. Со временем он потемнеет, когда клеевая масса высохнет. И такими движениями мы начинаем до самого низа заканчивать нашу поверхность. После конечного результата я вам покажу, как оно будет выглядеть. Вот конечный результат. Осталось доделать сверху вытяжную трубу плиткой над камином. Как я говорил, уже потемнело, высохло.